дежурство в Аденском заливе. День проходит за днем, волны катятся мерно вдоль борта, и привычная устава нескончаемых вахт череда. Здесь мы службу несем, это наша мужская работа, и задача у нас защищать от пиратов суда. Боевая тревога, на экранах локаторов цели, и морпехов уже принимает на борт вертолет, спущен на воду катер, значит вовремя, значит успели. И атака пиратов в этот раз не пройдет. Вот они под прицелом автоматов морпехов, жалкой кучкой столпились, оружие сбросив с плеча, сомалийские парни, которым уже не до смеха, и которых не всех, и не скоро дождется причал. Долг служебный исполнен, в море полный порядок, сердце каждого радует полноценный исход. Лейтенант из морпехов с переборки каюты осторожно гитару в ладони берет. Здесь порой нестерпимо, бывает от летнего зноя, словно над кораблем раскаленный висит небосвод. Не беда, лейтенант, вся Россия гордится тобою, как во все времена моряками гордился народ. Мощь плюс 30 узлов, изящная строгость обводов и Андреевский флаг, что-то гордо корабль наш несет. Капитаны судов, бороздящих пиратские воды, знают, если мы здесь, то захвата не произойдет. Так, и еще касательно День военно-морского флота. Давай. Я всегда мечтал стать моряком. Паруса, мачты, реи и шкоты. Этот праздник мне с детства знаком. День военно-морского флота. Все исполнилось, все желания. Довелось мне в морях бывать. И в Гаване, и в океане флаг военно-морской встречать, где всегда наши корабли от петровских времен и по сей, далеко от родной земли, представляют лицо России. И порочить наш флот не сметь, у страны нет надежней оплота. Все враги наши, черная смерть, называли морскую пехоту. Воскресенье, конец июля, и на время прогнав заботы, волны праздника захлестнули. День военно-морского флота, корабли в парадном строю, и команды в белом вдоль борта воплощают мечту мою. День военно-морского флота, штатский нынче и не с руки, только рвется душа чего-то. Поздравляю вас, моряки, с Днем военно-морского флота! И вне чуть-чуть регламента. На смерть Фиделя Кастро. Посольство Кубы, прощальные астры, на лицах пришедших скорбь повсюду. Умер командант Фидель Кастро, самый легендарный герой Барбуда. Помню в далекие школьные годы, победы кубинцев нас сколыхнули. Мы пели со всем советским народом марш 26 июля. Мы искренне верили в дружбу между нашим Советским Союзом и Кубой, вселяя в сердца кубинцев надежду, как в светлую даль зовущие трубы. Мы не допустили по Кубе удара. Янки нет, Куба да. Фидель Кастро и Че Гевара героями нашими были тогда. На враг последовательно и стойко. Впрочем, так действовал он всегда. Той Горбачевской перестройкой нанес нашим странам много вреда. Сегодня времена пошли иные. Друзей настоящих нельзя забывать. И дружбу теперь уже Кубы с Россией мы без сомнения должны продолжать. На сердце как будто тяжелый груз. Мы молча стоим, сжимая зубы. Умер Фидель Кастро Рус. Честь и совесть свободной Кубы. Ах, как это было неслыханно дерзко, когда над заливом шумела метель, январской ночи капитан Маринеско направил торпеды на крупную цель. Тот зал был шедевр боевого искусства. Не всяким подводникам это дано.
Тогда пароход многопалубный гусло с дивизией вражьей лег камнем на дно. Рисковый охотник во многом не ведал, что ждет впереди, не узнать никому. Но так уж случилось, что после победы герою узнать довелось и тюрьму. Подводник, чей выстрел атакою века восторженно все моряки назовут, каким-то ничтожеством, а не человеком, был зло оклеветан и отдан под суд. И вновь поединок с враждебной средою моряк, несгибаемый, с честной душой, повел себя, как подобает герою, и в схватку уступил с уголовной шпаной. Вокруг капитана схватились вскоре, кто был обделен наглецами едой. Фашистские прихвостни и мародеры за алчность свою поучились лихвой. Надели на головы чашки с баландой своим притеснителям фронтовики. Да так отметелили подлую банду, что сникли и власовцы, и блатяки. Пример Маринеско для нас остается, как след метеора в сгустившейся тьме. Если кого-то он светом коснется, то стойким окажется даже в тюрьме. Операцию легендарную все знают. Значит, операция «Анадырь». Сказав о флоте, вспомнить надо про операцию «Анадырь». Неведомую маскировку наш флот в то время применил и боевую группировку за океан переместил. Был остановлен натиск грубый, приемом смелым, силовым, и стало ясно, что мы Кубу на растерзание не дадим. Врагам от нашего десанта был неприемлемый урон, и дрогнули американцы, забился в норы Пентагон, и были корабли готовы с врагом на Кубе бой принять. Тогда по замыслу Хрущеву им Кузькину покажем мать. Без промедления мы смогли бы на все угрозы дать ответ. Глядели в небо на Карибах полсотни ядерных ракет. А здесь от берега до берега возможно будет сотня верст. Заполыхала бы Америка, когда бы не унялась злость. Тряслись в щелях Техас и Теннесси, хотя ракеты не взвелись. Тогда умеренный Джон Кеннеди решил пойти на компромисс. В конфликте побеждает разум, но президент нажил врагов за то, что с Кубой сладил сразу, за то, что ядерные базы убрал с турецких берегов, что не послушал экстремистов, что предпочел конфликту мир, и прозвучал в Техасе выстрел, от рук злодея пал кумир. А русских кораблей армада с победой шла издалека. Та операция «Анадырь» не позабудется века. В ней храбрость с мастерством, с избытком шли от каких-то высших сил. Ведь акцию такую скрытно нигде никто не проводил. Бежали все американосы прочь от кубинских берегов. Сейчас лишь в зоне Гуантанамо видны остатки их следов. Все, спасибо. Да? Вот так. Ну, а сейчас случилась беда. Ничего. Ничего, справимся. Ну, давай, Гиля, начинай. Я? Ну и кто? Это, Рудольфа, значит, сначала о Кубе несколько слов. Давай. Благодарить вот товарищей, которые написали стихи от души, да, и подчеркнули, что сегодня день кубинской революции. Если бы я ему сказала, он бы с утра уже был бы, наверное, на площади. Но так как я пощадила и решила, что мы нужны перейти к вам. Вот. Он расскажет и эпизод захвата аргентинцами, да, судна советского. Сначала о Кубе там недолго. Давай, да? да, недолго только. Ну да, чуть-чуть. А остальное вот этот эпизод
которые яркие в этом есть. И я агностик, то не все. Давай рассказывай. Я очень благодарен вам всем, что вы с такой теплотой что вас принимаете, воспринимаете события, которые произошли на Кубе тогда. Карибский кризис, нападение на Плая Киро и прочее. Большое спасибо. Потом хочу рассказать события, в которых я принимал участие. Короче, учился я в высшей мореходке и уже плавательная практика. У меня диплом был по автоматизации судовых энергетических установок. Там писанина очень много. А суда, которые были автоматизированы, тогда были супера. У меня диплом по автоматизации судовой энергетической установки РТМС типа Прометей. А Прометей стоял в доке. Меня назначили, что я пойду на практику на этом пароходе. Но поскольку дока стоял в доке, я сокращенно стоял, то решили меня отправить на другом, который скоро должен выйти. И меня назначили на Нерей, РТМС Нерей. Все, вышли мы отсюда, от экспедиционного флота. Наше задание искать рыбу и давать координаты и идти дальше. Так и было, все нормально. Когда пришли в районе Аргентины, пришли и нам сообщили, будьте осторожны, уже арестованы несколько советских судов. Из Мурманска, из Риги. Хорошо. У нас капитан оставил 12 миль, плюс еще 2. Но в один прекрасный день мы рыбу ловим, и там на горизонте появился эсминец. Капитан подал приказ поднять трап. Начали поднимать трап, а когда закончили, эсминец уже здесь, несколько метров от нас. И подавали сигнал SQ1, SQ2. Значит, остановите машины. И SQ2 принимайте наших людей. А капитан говорит, мы здесь не остановим машину, не остановимся, потому что мы ничего не нарушили. Есть 12 миль, и все. Тогда они сказали, будем стрелять. Отошли и стреляли, но не в пароход, а по курсу. Остановились. Пришли эти солдаты, и сначала одна шлюпка, там уже человек 30, и вторая то же самое. И оккупировали пароход. Самое первое, что оккупировали, это радиостанцию. Там с автоматами солдаты. Рулевая рубку оккупировали. Потом все коридоры. Один солдат в начале коридора, другой в конце коридора. По всем палубам. Машинное отделение. 2 человека там в машине, около главного двигателя. Ну, там. И 1 человек в СПУ, где мы сидели. Потом РМУ, рыбовую установку. И в трюмах. Короче, оккупировали все. И никто не может выходить по коридорам. А по трансляции, слышь, Родольфо Бургер, срочно в радиорубку. Я думал, что-то там случилось. И бегу туда. А прихожу, столик, карта, наш капитан, многие из нас его знали, Дейнат Лев Максимович. И лейтенант
аргентинец. Капитан говорит, вы должны, один из вас, снять координаты по Солнцу, этому секстанту, и обозначить на карте. И один из нас. Потом он распишется, и мы распишемся. А этот говорит, ни в коем случае. Но я пришел, когда уже накаленный был, капитан был красный, этот был красный, когда я вошел туда, думал, все, тут что-то случится. Или они подерутся здесь, или он хватает пистолет. А этот говорит, они не хотят, он не хочет подписать. А тот по радио, я слышал, вытащи пистолет и приложи ему это самое в голову. Я говорю, капитан сказал, вытащи пистолет и приложи в голову. Он говорит, не пойду, не пойдем. Короче, это длилось долго. И он подписал. Как только подписал, он подписал на карте. А когда определили координаты, это на бумажке сначала. Раз, и подписали. И бумажку выкинул в мусор. Сразу один матрос из нас эту бумажку взял и исчез. А потом это самое, по радио говорили, все, я подписал координаты подписал. И ему говорили, дура! Это сразу, давай эту бумажку снять, где? Нету бумажки. Нету бумажки. Где бумажка, которая здесь была? Не знаю, какая бумажка. Все. Короче, тогда капитан согласился, когда подписали, и нас увезли в Пуэрто-Мадрин. Наш комбужир сопровождал вот этот эсминец. Когда пришли туда, там уже 5 пароходов. Апатит, Магнит, Трансгалс, Федор Нетте, Офелия и Аурелия. Это болгарские, 6 пароходов. Вот и мы пришли. И началось там. История, которая, уже длится. Но это вторая часть. Вторая часть, вот это будет, мы подадим вам альманах, а вторая часть. А теперь я хочу прочесть стихотворение, которое касается день юбилея Рудольфа, наша дорогая Бабунова Лена, которая больна и передает всем привет и не может присутствовать, так как очень болеет. Она обращается к нему вот так, такое поздравление напечатала и написала Рудольфу. Ты привык к апельсинам, теплу, житель милой далекой Кубы. Пьют дождинки у нас по стеклу, жизнь бывает порой грубой. Занесло тебе наш родной край туманов, томно-тягучих, но друзья за тебя стеной. Солнце часто сияет в тучах, помывает теплом своим, начиная виток сначала. Год прошел, но он был твоим. Яхту жизни несет от причала, добавляя тебе седины, опыт, мудрость, веру и силы, и порой среди тишины кто-то шепчет тебе, мой милый. Пожелаю тебе в этот день, чтобы желания все исполнялись, чтобы тучи, неся с собой тень, над тобою не собирались, чтобы друзья приходили всегда, а не только на день рождения, и седые снежи на года приносили вдохновение. И, конечно, здоровье, любовь, силу доброго настроения, что бурлила и пела кровь до столетия дня рождения. Спасибо. Спасибо, Рудольфа. Держи. Александр Прозоров. А где учишься? Расширенная школа. Молодец. И ты написал стихотворение, да? Пишешь стихи, да? Прочитай. Одно первое, это про весну. Давай. Солнце на небе сияет, птицы на ветрах поют, светлые зори встречает этот прекрасный народ. Солнечные лучи убегают, чтобы весь лед растопить, ведь надо весну повстречая, речка красивее быть. Почки на ветках набухли, чтобы весной распуститься, на подснежник зеленый.
белый цветок обратился. Снег белоснежно растаял, повсюду ручьи зажурчали. Весной не так ожидали, и вот наконец повстречали. Весна повстречалась им сразу, идя с лучезарной улыбкой. Капель встретилась счастьем, а птицы свистели и гимны. Спасибо. Ну, быстро читай. Не торопись. Давай второе. Иван Ильич, дома почитай, потом сюда. Мы Давай. не съедим тебя. Давай, почитай второе. Это про ночь. Тут в Не конце. волнуйся, не спеша. Не спеши. Зашла луна, и все ее сияние направлено на звезды в небесах, а звезды освещали землю, ее луга, поля, леса, и листья словно золотом сияли, когда на них была направлена звезда. И счастье в эту ночь не угасало, пока луна вдруг не исчезла вся. Рассвет вдруг наступил, и небо заолело. Уж показались первые лучи, проснулись птицы, песнь свою запели, о том, как счастливо живет в своем глуши, о том, как дивна и красива речка, с рассветом покрываясь серебром, и белых словно снег овечках, которые пасутся на лугу. И в сердце словно музыка играет, когда я слышу эту птичью песнь, а музыка никак не умолкает, пока весь солнце свет вдруг не исчез. Спасибо. Саша, вот, Саша, ты... Не, я про то. Растрогал я душу гитарными струнами, а в небе призывно кричат журавли. Иду прямиком я песчаными дюнами и вижу маяк в растворенной дали. Невольно желанный вопрос возникает, откуда же столько золотого песка, который прибрежные воды ласкает, и где-то поблизости бродит тоска. А гордый маяк, возвышаясь над морем, он пристальным взглядом за морем следит, как доблестный рыцарь веками в дозоре морские традиции с честью хранит. Вот картинка у меня один раз возникла. Вот сколыхнулось море, отправляя волну на берег, прибавляя вверх. Она с игривостью на берег набегая, шумит, шумит, уже который век. Она о камне душу разбивает, стараясь вытряхнуть извечный свой порог, и белой пеной густо покрывает сухой от жажды бархатный песок. И брызги в воздухе на солнце отливая, цветами радуги танцуют хоровод, и вдаль морскую с ветром улетая, целуют сладко ясный небосвод. Душой широкой берег обнимая, волна его ласкает вновь и вновь, и никого давно не удивляет, что у волны есть к берегу любовь. Ее ласкание берег принимает, а от волнения кружится голова. С земным размахом крепко обнимает и шепчет ей приятные слова. Но если кто рассердит вдруг Нептуна, то набежит на берег грозный вал, и, может, мимо пролетит фортуна, когда на море шторм забушевал. Они расстаться никогда не смогут, друг друга бросить им не суждено, и не идти им в дальнюю дорогу, любить друг друга им навек дано. Спасибо. Значит, где-то должны быть улыбки, смех, радость. Под солнцем на пляже, загар принимая, жена с удовольствием с мужем лежит, а муж, улыбаясь к природе внимая, красою любуясь, на женщин глядит. Жена с нетерпением за ним наблюдает, и сердце уже от тревоги болит, и нужный момент она выбирает, и вдруг возмущенно ему говорит: напомнить хочу я тебе, дорогой, волнение грудь ее нервно вздымает. Наверное, забыл, что лежишь ты со мной, но женщины, видно, тебя отвлекают. А муж, улыбаясь, вкушает блаженство, доволен заботой любимой жены. У женщин фигура само совершенство, и он за собою не видит вины. Ты знай, дорогая, коль я на диете, а в этом себя я совсем не виню, всего один раз живу я на свете, и значит могу посмотреть все меню. Спасибо.